Веденский. Лошадка. Жила-была лошадка, жила-была лошадка, жила-была лошадка, а у лошадки хвост, коричневые ушки, коричневые ножки. Вот вышли две старушки, похлопали в ладошки, похлопали в ладошки, закладывали дрожки, закладывали дрожки и мчались по дорожке. Бежит, бежит лошадка по улице по гладкой. Вдруг перед нею столбик, на столбике плакат. Строжайше воспрещается по улице проход. На днях предполагается чинить водопровод. Лошадка увидала, подумала и встала. И дальше не бежит. Стоит и не бежит. Старушки рассердились, старушки говорят. «Мы что ж остановились?» Старушки говорят. Лошадка повернулась, тележка подскочила, старушка посмотрела, подружке говорит. «Вот это так лошадка! Прекрасная лошадка! Она читать умеет плакаты на столбах!» Лошадку похвалили, купили ей сухарь, а после подарили тетрадку и букварь.